То є червоний диван караоке нічного клубу Ельдорадо. І сьогодні на цьому дивані у нас в гостях відомий гоморист, продюсер, шоумен, ведучий та конференцієр, дядя Жора. Наш івано франківський КВН святкує 20 років своєї діяльності. Чи суттєво відрізняється КВН теперішній від КВН, коли ти був активним гравцем? Uh, Та я після сьогоднішнього виходу на сцену зрозумів, що я ще теж є активним. В принципі, те ну, ж саме. Uh, ну, КВН — Міняється тільки взрост учасників. <говорит> а якість гумору? Сегодня... Ну, тоже, тоже. Ну, Гиршу Это украсить. зависит от участников и желания ну, сделать уровень. В принципе, сегодня вот были вообще разные, я так посмотрел, что разные и дети были, и детские команды, и школьные. И даже приехали вот эти старички, которых я еще э, в лицо помню, мы еще начинали вот это 20 лет назад. Это тоже как раз только было такое самое начало, становление. Я так э, приятно было встретить знакомые лица, повспоминать. Хоть мы там на уровне там всеукраинском пересекались, потом уже пошли дальше там в телевизионный, скажем, КВН это немножко уже другой этап развития, но на уровне города, области должен быть обязательно чемпионат, где, собственно, молодые люди, таланты, школьники, студенты могут проявлять себя вот в таком юмористическом жанре. Потому что у себя, я там сам из Хмельницкого, то я у себя э, организовывал чемпионат, ну, когда вот была активность КВНовская в свое время, то я сам организовывал, у нас порядка около 30-35 команд съезжалось на чемпионат на протяжении года, вот сетка была, причем со всех властей Украины. Тема для гумора меняется с часом? Чи, в принципе, основа та самая заглушается? То же самое. Вот есть вечные темы. Вот если Например, сейчас... какие? Ну, например, секс, вечная тема. Наркотики. Рок-н-ролл. Да, да. Тут даже вот все. Ну, есть запретные темы, которые там не шутим и не... Опять-таки секс. И не шутили тогда, и не шутим сейчас, и другим как бы не советуют, говорится, то, что вырезается сразу, потому что, ну, есть запретные темы. А есть вечные темы. То есть, если услышать шутку, которая была там 20 лет назад, 15-30 лет назад и сейчас она также будет смешной. Ну, э, не привязанная к актуальности какой-то, то есть есть вечные темы: да? муж, жена, быт, семья, Он отношения. Те, що близько людям, то що є. Те, що звичайно. машини, спорт, футбол, це вечні темы. Шутка сказана 20 років тому про любовника или про машину, про шубу, Купи, хочу там. Вона буде так же і через 20 лет вперед, буде так же У тебе є івент-агенція дядя Жора Компані. Як з кризою в країні зараз замовлення? Є взагалі є робота. Ну, был период э, сложный у всех, ну, мы ж это, э, ну, и, ивент агентства, артисты, это такой датчик э, хорошего состояния э, людей, да, то есть, если все хорошо, экономика работает, бизнес процветает, э, все спокойно, мирно в стране, то, в принципе, люди, что делают, они... Э, да, празднуют все события позитивные, есть дни рождения, есть свадьбы, есть э, корпоративные мероприятия, то есть э, презентации новых продуктов и так далее. То есть все тогда, ну, э, кругооборот происходит. Поэтому, собственно, э, артисты это такое зеркало, которое отображает или хорошо, За или... Зараз работы хватает? Да, сейчас, ну, люди оживились, да, началось, да, учитывая то, что уже был такой период депрессии, да, такой, ну, в связи глубокое. с общими, да, нехорошими событиями в стране, то немножко был такой период, когда вот все заморозилось, немножко остановилось, потому что, ну, у всех был, ну, у всех было тяжело, но Сейчас наоборот, вот задача как бы, и артистов, да, мы там тоже участвуем во всех, там и в благотворительных, социальных там э, со своей стороны пытаемся делать то, что у нас хорошо получается. То есть немножко вот, -вот хорошего настроения, позитива, э, настроения, ну и как бы пользу своей деятельности приносить. Ну а компания твой занимается организацией святой, сам уж штук, часто працюешь в на святах. Кто звечизнянок зерок нашего шоу-бизнесу просто в доску, а кто наоборот. Любо показать, что я звезда. Ну тут, наверное, По у каждого давай. надо, у каждого <свят> надо спрашивать, потому что о коллегах говорить как-то не очень ну, корректно мне, потому что мы со всеми ну, хорошо похвали, знакомы. Да, давай хорошо про, про кого про коллег можешь сказать, <свят> что так всегда приятно встретиться. Ну мы часто с потапами и Настей встречаемся время, и стекло, там я не знаю, там Ирка Билык, Ольга Сумська, там Виктор Павлик. Эм, да тут, в принципе, ну, ну в вот, системе завтра, вот, Тамерлана-Маргалиева, там, да, вот, вместе пересекаемся, то есть, постоянно, ну, да, Дидзю то все ну сейчас наоборот как бы вот э, все немножко так сплотились начали более активнее друг с другом тем более есть ну общие мероприятия там есть ну помимо там корпоративных мероприятий есть какие-то там общие еще там да там вечеринки там концерты награждения да светские тусовки где в принципе приглашаются звезды и... В принципе, с удовольствием все выходят, общаются, знакомятся еще больше. Кто-то э, кто уже есть там, на рынке долго, кто-то появляется новый, который там входит в коллектив там, да, там, с творчеством, э, там, просто в тусовку. И все, он, если там ну, нормальный человек, он вливается, и дальше завязываются какие-то отношения, пересечения далее. Слухай, тебе запитати, студія квартал 95 в вечірньому Києві тебе так досить оригінально розіграла, де ти нібито виграв смарт. Смарк. Так, так, так. Знаєш, людей всіх, от простих глядачів, цікавить, от, це все підставні розіграші? Чи ти реально ну, сам був шоці? Був. Я, я сам вроді би любитель порозігрувати когось і, в принципі, стараюся теж завжди розвести або якийсь розіграш організувати, і, собі, ми організовуємо там, навіть. Да, ну там на корпоративные мероприятия и так далее но э, всегда думаешь что вот как только это коснется тебя то ты по-любому раскусишь, раскусишь да меня но никто не то, что было, да. я то уже знаю с какой стороны как что нет вот вот оно, вот когда оно все происходит вот себе и происходит ты никогда не догадаешься что это оно уже началось то есть ты сив смарт и реально Поверь. Нет, там другая история. Там была, ну, история, сначала розыгрыш был в зале, э, причем э, розыгрыш запланированный, психологический, там же, что же, они ж там mm -hmm. работают с психологами, там специально специалисты продумывают все. Было сначала там попадание в другого человека, то есть для отвлечения внимания, а потом э, случайно в мое место попадает, и там история, опять же я что по пригласительным и мне же пацаны, потому что мы ну хорошо дружим с ребятами, опять же еще со времен КВН, мы этом вместе начинали играть, вместе шли, вместе еще конкурировали там на в киевской лиге открытой КВН и до сих пор поддерживаем отношения хорошие все и мне, я что же периодически там на концерты ходим и а тут мне как бы да пригласительные вручили всего и, ну кто же подумал, что тут оказывается уже коварный план уже оказывается был, когда уже передавали пригласительные уже на это место уже что-то рассчитывать и все ну а там сначала не подумал ну как-то не думаешь это все начинается ну такой вот что-то как-то раз опа там на соседнее место причем на супруге место да ну соответственно супруга ну да, что, что, на, иди, иди". да сама не пойдет то есть тоже такой расчет какой-то был ряд 4 что так боитесь то У вас там родственники четвертый ряд есть естественно есть я так на всякий случай Сейчас, сейчас. Четвертый ряд. Место. 53. Место 53. Есть четвертый ряд? Место 53. Есть? Где? Yeah. Покажите. Да. Четвертый ряд, 53 не место. Покажите, пожалуйста. Yeah. Руку можно поднять? Я старый стал еще. Сложно. <плодисменты> <плодисменты> Выходишь, вроде бы, оно тебе надо, вроде бы, сто лет там. Ну, такой-то, Та не-не-не-не, не, все, выиграли, все все Вот, вот забирайте. Ну, да ладно, я на концерт пришел, да, да да, да, да завтра заберу. Не-не-не, надо сейчас, потому что у нас там ты, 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 начинается какая-то, ты вроде бы с одной стороны понимаешь, что-то не то. Да, но с другой, но с другой стороны другой... вроде бы, ну видишь, что, да, какие-то люди с папками, с документами ставят печати, какой-то этот... договор. Нотариус, этот, да. То есть, смотришь, вроде бы, все ты, правда понимаешь. Да, все, какие-то бумаги ты читаешь, договор такой-то такой это там да вот передаем на руки да вы беспо... а, ну, завтра скиньте нам серокопии но мы пока так данные э, там пока пропускаем этот но мы ставим уже Абсолютно не да, Сначала я говорю, что сначала как-то с этой лотереи, знаешь, думаю, а, наверное, сейчас скажут, да, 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 не, не, потом, ну, что такое, да, да, потом нет, ну, не смотрю, продолжается, нет, дальше процесс, идет, кулисы, ты. новые люди, документы, все, и вот это потом началось дальше, там, вот, типа, машина, вот, ну, там опять такая смешная история, надо э, поехать забрать, дальше человек выходит, э, говорит, ты дальше сам, э, ну, там надо на заправке, у нас там эти талоны, наш партнер, там, заедь туда, там, забери, какой-то елки-палки. Mm -hmm. Менингит на голову, mm -hmm. да? Да, да, такой себе. Вроде бы и хорошо, с одной стороны, а с другой стороны, что-то как-то вот так оно все вот-вот-вот. Все, ну и потом вот это вот происходит, да. Ну, и какие эмоции как после этого было, все вскрылось? Да не, ну так поражать, потому что оно ж, ну, смешно, ты такой вроде бы думал, что тебя тут не разыграешь, а тут оказывается все, тебя вели с самого начала, еще <laughs> до концерта, оказывается, протягивали. Ну, сделано оно было, но я живу, это два года назад было, но мне его до сих пор вспоминают. Блин, ну что-то тут происходит непонятно. Сейчас, я подожди. Понимаю, это это ваше? Да, да, хорошо. Чего? Девушка, уже... Алло. Что? Вы не перепутали машинки? Какую машину? Что ты хотел?

Ну, Хороша машина, номера, наміра, телевізор. Ну, дуже багато людей думають, що люди з телевізора, медійні особи, дуже дорогі ведучі. Чи це правда, чи не зовсім правда? Скільки коштує замовити дядю Жорну ведучим на, на осіння. Осіння? Ну, Можете дзвонити в наше агентство і узнати весь прайс. Ну, Кожен працює в своєму діапазоні. Ну, Ми відбуваємося від от інших тим, що у нас є різні пропозиції. То есть а у меня, ты? да, у меня есть большой состав э, Comedy э, Украина который, собственно, мы сейчас пытаемся поднять на ноги. Вот новый проект, вернее, старый проект, который по-новому. Сейчас хотим, потому что жанр есть, да, ну, стендап-камеди, такой острый юмор, скажем, который не представлен сейчас, и все-таки вот есть ненавязчивая идея возобновить его и дать, собственно, такую еще одну площадку для вот комиков, для юмористов, для КВНщиков, которые там работают, вот могут работать и в таком жанре. До вопросов, более... до вопроса, про гроши. Да, все, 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 все деньги, возрасте? деньги, так да, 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 красиво да. ушел уже в творчество, опять деньги. Что Деньги это зло, ну, но, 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 но без них зло? нельзя, без них ну, все так же наводящее. Да, да. Не, ну у нас разные есть предложения, от, от 300 долларов и выше, а выше это уже определяется многими субъективными факторами. от медійності, от опитності, професіоналізму і так далі. Тебе по іншого питання задумали. От на думку дяді Жори, скільки повинні коштувати туфлі у дорогого ведучого? Так, щоб він одразу дорогий ведучий, мечте глянув. Хороший ведучий може і без туфлі провести прекрасний вечір. Но в туфлях? Да, але це вже інший питання, це вже стиля і іміджа. Тому туфлі повинні бути. Ну, видишь, я даже сьогодні вот, не в туфлях, я в кросівках. Главное, чтобы было комфортно и удобно. Да, а там дальше уже в зависимости от мероприятия образ подбирается в зависимости от мероприятия. Ну, у меня на мероприятиях образ обязательно, я всегда с бабочкой. Вот, у меня как бы... Ну, ну, сегодня, да, сегодня, сегодня немножко такой casual формат, а? да, КВН в, в легком формате, клуб. Вот, поэтому сегодня так, налегке. Налегке. А, Сыло, у меня все-таки. Багато, в принципе, зараз в гумористичных шоу, Какие тобі так найбільше подобається, яке дивишся, коли маєш минуло? Да все я смотрю. Всі прям всі да, дивишся? я ж Юмор, це, ну, з одной стороны, э, профессиональное увлечення, з другої сторони, просто для себе посмотреть, підняти настроєння, прикольно посмотреть, там, да, куча талантів. Тут людей. у тебе стільки вільного часу, що ти маєш час якраз ні, Я по ночам смотрю. Ага. <laughs> да, у мене робоче время до 3-4, іноді до, до, до 4 утра. Вот. Ну, собственно, вот когда как раз все ложатся спать, то я вот-вот... починаю за телевизор. Вот тут я такой выхожу и да, что-то там творю, собираю, доделываю, там, да, там чуть-чуть творчество, чуть-чуть пересмотров и так далее. Ну, то есть владеть информацией просто. Жора, мучить тебя больше не будем, остань. что несколько пару слов сказать квн хорошим людям зли нашим Ивана Франкевича? С этим чем гумору э, Да, так На с камеру, удовольствием. Да, вот, Есть же ж, я же не просто так приехал, я же по хорошему поводу. 20 лет КВН-клубу Ивана франков Поэтому это хороший повод для того, чтобы его отметить. Вот. Но ну, я желаю, чтобы еще и 10, и 20, и 30 лет... К этим 20 добавить, чтобы э, клуб процветал, команд становилось еще больше, юмористов становилось все больше. А те юмористы, которые хотят себя пробовать в разных жанрах, то мы добро пожаловать в украинские камеди. Приглашаем, поэтому, вот я сегодня даже с ребятами говорил уже, мы ждем всех. Інформація на правах реклами. Да, да. Поэтому, друзі, всім позитива, улыбок, хорошого настроєння. Дядя Жора, дякуємо тобі за можливість записувати інтерв'ю з тобою. Але ми нагадаємо не нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії був актор, телеведучий, конференсьє, шоумен, власників антагенції, продюсер. Людина продюсер. свято, людина свято, дядя Жора. Дякую, дядя Жора, люблю, целую, обнімаю. Франковськ. Ми краще. Да.